В эфире новости Татарстана в субботу. Студия Алексей Калиничев. Здравствуйте. И в начале выпуска вкратце о главных темах. Молочные доходы, арендные долги. По городу крупнейшим должником является ООО «Лик Девелопмент», которая задолжала 198 миллионов рублей основного долга. Как собираются решать проблемы и сколько денег принесли достижения, узнал Дмитрий Аринин. Чудесное спасение. Проснулась, смотрю, огонь. Многодетная семья из Зеленодольского района чудом осталась в живых после пожара. Что с ними сегодня, увидел Рамиль Шайдулин. Говорят, здесь как дома. Люди очень добрые, как и у нас в Киргизии. Айда Татарстан сегодня в Лаишевском районе. Как живут в многонациональном селе Рождественно, увидела Вероника Гайнудинова. Легкая атлетика, дартс, шахматы, футбол и еще больше 20 видов спорта. И бегаем, и перетягивание каната, и ГТО, и подтягивание, и армрестлинг. Со Всероссийского зимнего корпоративного фестиваля. Салават Мухаммадулян. С обсуждения последних новостей по ковид-ситуации в республике начал сегодня субботнее совещание в Доме правительства Рустам Минниханов. Президент призвал активнее разъяснять татарстанцам вопросы вакцинации от коронавируса. Особое внимание уделил пожилым, которые сегодня находятся в зоне риска. Несмотря на то, что идет снижение показателей по заражению, расслабляться не надо. Также на совещании обсудили вопросы капремонта, АПК и долгам по арендным платежам. Детали у Дмитрия Аринина. Отмечается тенденция к снижению. У нас развернуто 153 пункта вакцинации. Коронавирус по-прежнему остается первостепенной темой. Сегодня в республике выявили еще 52 заболевших. Почти все контактные, больше половины в Казани. Прививку от ковида на сегодня сделали почти 80 тысяч татарстанцев. Каждый шестой получил вторую дозу. Поступило 116 тысяч вакцин, да? В рамках вакцинации необходимо уделить особое внимание гражданам старшего поколения, 60 плюс, присаживайся пока. Среди заболевших ковид большая доля приходится именно на данную категорию. 948 жилых домов в 41 муниципалитете. Такой план капремонта на этот год. Бюджет программы более 6 миллиардов рублей. Также согласованы параметры еще 7 республиканских программ. Это строительство лыжных баз, спортплощадок, учреждений соцобслуживания. Всего в этом году предстоит запустить 33 республиканские программы. По 10 программам часть объектов уже контрактована и часть в процессе завершения. Это строительство дошкольных образовательных организаций, строительство, капитальный ремонт исполнительных комитетов поселений, капитального ремонта спортивных объектов. Для достижения строительных целей необходимо будет решить задачу металлопроката. Как подсчитали, потребность в нем ежегодно составляет порядка 1 миллиона тонн. Однако собственных производств Татарстану не хватает и приходится закупать в других регионах. В этом году на фоне растущего мирового спроса цены на металл выросли от 40 до 80%. Правительством страны уже установлены новые ввозные пошлины. Антимонопольной службе поручено вести мониторинг цен. Более полумиллиарда рублей задолжали в Татарстане по договорам аренды муниципального имущества и земельных участков. За истекший год эта сумма увеличилась более чем на 100 миллионов. Как доложили в Минземимуществе, на рост повлияло то, что районы провели инвентаризацию обязательств арендаторов и выявили ранее неучтенные долги. 2/3 всех долгов приходится на Казань. По городу крупнейшим должником является ООО «Лик Девелопмент», которая задолжала 198 миллионов рублей основного долга, это 163 миллиона. Это 63% от всей суммы задолженности. Кроме того, начислена пени на 41 миллион. С 2017 года в отношении данной организации имеется 5 судебных актов арбитражного суда. Данные судебные акты и постановления о возбуждении исполнительного производства пока не исполнены в связи с отсутствием у должника денежных средств и имущества. В городе Набережные Челны... Вы говорите, кто там должник? Как называется компания? Лик Девелопмент. А? Лик Девелопмент. А еще у него ничего нет, что ли, за душой? Он не платил? Муниципалитетам поручено активизировать работу с должниками и не допускать новых просроченных платежей.
Без малого 8 миллиардов рублей заработали за январь сельхозпроизводители республики. Почти вся эта сумма приходится на животноводство. Произведено и продано более 100 тысяч тонн молока. Наблюдается незначительное сезонное снижение цен на молоко. Она составляет 27 рублей 22 копейки за килограмм, что выше прошлогодней на 1 рубль. За неделю имеется снижение на 12 копеек. Такие благоприятные рыночные условия дают нам возможность сохранить темпы роста объемов молока и повысить уровень доходности. Производство мяса в январе осталось на уровне прошлого года. Выращено скота и птицы на 35 тысяч тонн. Для развития мясного скотоводства в этом году предусмотрены компенсирующие и стимулирующие субсидии, в том числе из федерального бюджета. Дмитрий Аверинин, Марат Хусаинов, ТНВ, Казань. Еще о вакцинации. Напомним, есть 5 способов записаться на прививку от ковид. Это портал Госуслуг России или Татарстана. Также можно позвонить на единый номер 122. Принимают такие обращения и в многофункциональных центрах, и по телефонам поликлиник по месту жительства. Семья из Васильева, оставшаяся без крова, попросила нас о помощи. Ночью со среды на четверг в доме многодетной семьи Алтушкиных произошел пожар. Жилище выгорело полностью. К счастью, вся семья спаслась. Это 11 человек. 8 из них – это дети. Сейчас Алтушкины ютятся у родственников, и перспективы на новое жилье у них мизерные. Почему и как можно им помочь, узнал Рамиль Шайдулин. Что осталось? Ни крыши, ничего. Восстановлению, я уж так думаю, не подлежит, конечно. Стены, перегородки, мебель – все превратилось в пепел. Так за одну ночь дом семьи Алтушкиных стал пепелищем. А дети где спали? Там, да, получается? Дети, да, вот кровать одна осталась, и вот там вторая. В ночь пожара дома были 11 человек. Супруги Алтушкины, их 8 несовершеннолетних детей и тесть. От резкого шума проснулась старшая дочь. Вот она как раз услышала то ли звон стекла, то ли хлопок какой-то. К этому времени дом был объят огнем. Пожар начался с веранды. Там ночью стоял включенный обогреватель. Именно он, по мнению пожарных, мог стать одной из причин возгорания. Предварительная причина пожара – нарушение правил монтажа электрооборудования. Пока с той стороны по всему дому распространялось пламя, единственным шансом на спасение для заложников огня было вот это вот окно. Если бы не оно, трагедии было бы не избежать. Проснулась, смотрю огонь, взяла младшего братика и побежала к родителям. 16-летнюю Полину семья считает своей спасительницей. Сейчас их приютили родственники. Местные власти предложили двухкомнатную квартиру на короткий срок. Пока нам предоставили маневрированное жилье в двухкомнатной квартире в новом доме. Но это только на ближайшие 3 месяца. Администрация выделила. Семья пока решила остаться у родственников. Квартира маленькая и без обстановки. Как отметили в администрации, район поможет. Исполком района окажет материальную помощь многодетной семье. Также у них есть право без первоначального взноса и вне очереди получить квартиру по ипотеке на 15 лет. Потянет ли ипотеку многодетная семья? Работает только отец. 8 детей. Младший нет и года, старший 16. Все под присмотром матери. Семья переехала в Татарстан 8 лет назад в статусе многодетной. Было 4 детей. Тогда подали заявление на получение участка земли. Отказали, так как не живут в республике 5 лет. В 2017-м встали в очередь за жильем. Их попросили предоставить документы об отсутствии имущества на территории России. Учитывая, что семья переехала из Якутии, сделать это было проблематично. Так и остались в родительском доме, который пожар уничтожил. Сейчас в Васильево организовали сбор средств в помощь Алтушкиных. Подключиться могут все. Реквизиты указаны на экране. Рамиль Шайдулин, Ренат Сафин, ТНВ, Зеленодольский район. Подобная история случилась в ноябре прошлого года в Алексеевском районе. Тогда загорелся дом, где проживала многодетная семья. Из огня своих 3 братьев вытащил 14-летний подросток Иван Павлинов. Местные власти тут же выделили семье новый дом. Въехала она туда в январе. Мы рассказывали об этом. Надеемся, что и многодетная семья Алтушкиных не останется со своей проблемой одна. На этой неделе в Казани прошло совместное заседание комиссии Общественной палаты России по гармонизации межнациональных и межрелигиозных отношений по вопросам развития культуры и сохранению духовного наследия. Мы записали интервью с Владимиром Зориным на тему предстоящей всероссийской переписи населения. Как она будет проходить, ее значение и особенности. Об этом в интервью Алии Хайрудиновой.
Владимир Юрьевич, здравствуйте. Да, здравствуйте, Алия. Владимир Юрьевич, одним из важных событий этого года по всей стране станет перепись населения. Несмотря на то, что ее перенесли на осень, сейчас идет активная подготовка. И вот с точки зрения многонационального состава нашей страны, как будут учитываться в переписи родные языки и сведения о национальности? Они традиционные у нас. И будет задаваться вопрос: ваша национальность, ваш родной язык и какими языками вы владеете. Все, что будет сказано респондентам, все будет зафиксировано именно так. На самом деле перепись эта нужна прежде всего для нас самих, для наших детей, для того, чтобы в будущем государства были учтены наши интересы и с точки зрения социального положения, образования. И не нужно ее политизировать. Ни по вопросу, на кого-то обиделся, вот не стал переписывать, не нужно политизировать с точки зрения языков, с точки зрения национальностей. Какие вопросы в связи с этим сейчас возникают или могут возникнуть у населения? Задан вопрос, отвечайте. Вы понимаете, перепись, она же не индивидуальная. Мы народы не переписываем, а мы будем учитывать ответы на вопросы переписного листа. И здесь не имеет принципиального значения, что первое, что второе. Все будет учтено. Владимир Юрьевич, в чем будет колоссальное значение именно этой переписи для нашей страны? Повлияют ли ее итоги на принятие госпрограмм в области поддержки народов и их языков? Как вам это видится? 277 языков, наречий и диалектов было отмечено, зарегистрировано на переписи 2010 года. Это очень важные данные, которые помогут государству скорректировать, уточнить нашу политику государственную в области поддержки родных языков, государственного русского языка. Тоже будут проблемы, безусловно. Мы переживаем очень интересный момент. Новое развитие, реализация государственной национальной политики, направленная на удовлетворение всех потребностей нашего населения в этнокультурной, национальной и языковой сфере. Я вас благодарю за беседу. Всего доброго. Спасибо вам за вопросы и ждем и встретимся в итогах переписи. Ну, а мы продолжаем нашу рубрику, посвященную Году родных языков и народного единства, и отправляемся в село Рождественно Лаишевского района. Его история начинается еще в XVI веке. Сегодня здесь живут русские и татары. Дружбу народов укрепляют киргизы, армяне, таджики. Как здесь умеют дружить, увидела Вероника Гайнудинова. И танцами весело отдыхаем. Вроде и в ансамбль вписываюсь, но это не я в новом коллективе. Это Айда Татарстан снова в гостях. Сегодня мы в селе Рождественно Лаишевского района. Но к песням и танцам мы еще вернемся. А теперь обо всем по порядку. Именно по этим местам проезжала Екатерина II, Александр Пушкин здесь бывал. Каторжных ссыльных отсюда гнали в Сибирь. Но именно это Рождественно, история которого уходит вглубь веков, мы уже не увидим. В 50-х годах, когда было создано Куйбышевское водохранилище, ввиду того, что здесь попало Рождественно в зону затопляемых деревень, приняли решение переселить на 2 километра выше. О прежнем месте села Рождественно сейчас напоминает лишь вот эта колокольня. Зимой до нее не добраться, приходится наблюдать вот так вот издалека. Местные жители рассказывают, что именно там был центр села, и рядом с колокольней стояла церковь. В 50-х годах ее взорвали, а вот колокольню не смогли. Говорят, потому что в раствор для кладки добавляли сырые куриные яйца. Колокольня лишь покосилась, а сейчас местные жители говорят, что она напоминает Пизанскую башню. В рождественском поселении есть и русские, и татарские деревни. Одна из них – Сингели. Это хозяйство Миннулиных. У них своя семейная ферма. Животноводством занимаются 10 лет. Пока муж на ферме, у жены бялиш готов. Настоящий татарский с картошкой и мясом. Именно этим блюдом угощают односельчан на праздниках. Курбан Байрам, Ураза Байрам, они поздравляют меня. Я их поздравляю русским праздником.
с добрым словом, с любовью, с хлебом и солью. Хуш умады – это национальное блюдо, плов. В местной школе ждали нас даже в такой мороз. Дружба национальностей точно согревает. Встречают хлебом и солью, рассказывают о своих традициях, показывают, чем богат их народ, угощают национальными блюдами. Сегодня здесь учатся 106 детей. Детям очень приятно узнавать различные тонкости другой национальности. Мы живем одной большой дружной семьей. И поэтому здесь и радости общие, и победы, и достижения. Звучат киргизские песни, сами в национальной одежде. Только посмотрите на ковер в узорах. Сразу видно, в доме чтят традиции. Это семья Сайдиновых. В Татарстане живут уже 8 лет. Семья у меня здесь, так как работал в Москве, я ей предлагаю, говорит, семье, давайте уедем в Москву. А вот дочь говорит, она не хочет. Ей нравится дом наш, и школа. Привыкли, как свое, родное что-то есть, да, менталитет одинаковый. Вот это все объединяет нас, и вот это все дает нам как-то чувствуем себя как в своем месте. Конечно, все знакомо. Вот и старший сын по-татарски говорит, язык учить легче, похож ведь на родной. И тугантель, и матуртель, данияда көп нәрсе білдім, сен тугантель. Люди очень добрые, как и у нас в Киргизии. Это уже последний этап. Да, это уже как бы последний этап. Еще немного, и бишбармак готов. За главное национальное блюдо отвечает глава семейства. Готовит его по старинному рецепту. Мясо обязательно конина. Называется чучук. Она делается из казы. Казы – это конина, да, вы сами знаете. Вот, там жир и мясо. Это отдельно делается. Нам раскрыли еще один рецепт, но уже киргизского чая масала. В нем гвоздика, кардамон, черный перец. Киргизский народ раньше был кочевым народом, да? И у них юрта была, они постоянно не могли вовремя готовить, да? Вот это она дает сытость. Угощайтесь, вот чай это масала, который называется, да? И я курма чай не готовила, конечно. Вот это можете попробовать. Она на вкус очень. Я очень молоко чувствую. Другое. О, здравствуйте! А вот и соседи пришли. Вместе с бишбармаком на столе теперь и татарская губадия. Общаемся, дети наши общаются, передаем свои какие-то особенности культуры и даже рецепты, вплоть до рецептов обменимся. Так и живут. Вкусно, дружно, весело. Эту песню давным-давно пели на вечерках только в селе Рождественно. Сейчас она в репертуаре народного ансамбля «Русская душа». Ни один праздник без них не проходит. Масленица, Кузьминки, колядки. Днем с детьми мы ходим, а вечером мы со взрослыми уже хулиганим, наряжаемся. Так что у нас тут весело. Аж как хулиганить. Ой, как хулиганим. Обязательно нужно что-то, когда уходишь из дома, или перевернуть, чего-то там бросить, или обувь унести, стащить. В репертуаре ансамбля песни на разных языках. Вот так и живет сегодня рождественское сельское поселение. Они и многонациональные, и дружелюбные, и трудолюбивые. Но наше путешествие продолжается. Мы едем дальше. Айда, Татарстан! Вероника Гайнудинова, Адель Миндубаев, ТНВ, Лаишевский район. Новая жизнь татарской песни. Сегодня в Казани гала-концерт нового конкурса песни «Яна Татар Жирейли». Новая татарская песня. В столичной пирамиде финалисты представляют свои номера. Лучшая татарская песня, лучшая детская песня, лучшая аранжировка. Главное условие конкурса – все участники, начинающие авторы татарской песни не только из республики, но и из других регионов страны и зарубежья. Есть даже из Швеции и Италии. Их песни исполняют начинающие известные певцы. Напомним, конкурс проходит при поддержке Рустама Минниханова. Его цель – поиск, создание и популяризация новой татарской музыки. Всего поступило 347 работ, и сегодня наградят 28 лауреатов. Наша задача, наша цель – обогатить татарскую эстраду новыми песнями, уже качественными песнями. Как говорится, фольклор – это наша история, мы его должны знать, но в то же время мы должны стремиться куда-то, мы должны расти.
Этот конкурс, естественно, способствует этому росту. Конкурс – это возможность себя показать, конкурс – это возможность о себе заявить, и в том числе авторам, которые часто, как правило, остаются в тени. В Казани завершается Шаляпинский фестиваль. В эти минуты в оперном театре имени Джалили идет грандиозное представление. В программе гала-концерта музыка Верди, Гершвина, Чайковского, Римского-Корсакова, Бородина. Это арии и фрагменты опер, которые не звучали в основной программе фестиваля. За всем происходящим следит моя коллега Алия Хайрудинова. Алия, здравствуй. Чем запомнится этот Шаляпинский? Алексей, добрый вечер. Действительно, этот фестиваль обязательно останется и в нашей памяти, войдет в историю. Во-первых, это первое культурное мероприятие этого года, которое проходит в четко обозначенные сроки, несмотря на довольно-таки сложную санэпидобстановку. А во-вторых, впервые на Шаляпинске зрительный зал оперного заполнен на 60%. Это тоже меры защиты. 600 мест из 100 и ни одного свободного. В основную программу было заявлено 9 опер, 2 русских, 1 татарская, 8 итальянских. Их исполнили лучшие голоса России, в том числе и наша землячка Альбина Шагимуратова. До начала концерта нам удалось пообщаться с исполнителями. Сейчас предлагаю посмотреть фрагмент концерта и услышать мнение. Конечно, Руфаль Сабирович, без преувеличения, большой молодец, поскольку в столь сложное время ему удалось провести на таком высоком уровне Шаляпинский фестиваль. И следующий фестиваль, он ведь юбилейный. Несмотря на все трудности, фестиваль прошел просто в великолепном звучании. Прекрасные солисты, новые звезды мирового класса. Финальный аккорд фестиваля прозвучал, и он мажорный. На следующий Шаляпинский фестиваль уже отметит свой юбилей. Он будет 40-м. Мы пока остаемся здесь. Алексей, слово вам. Спасибо, Алия. Мы продолжим выпуск. Сегодня в Казани открылся Всероссийский зимний корпоративный фестиваль. Больше 1000 спортсменов-любителей со всей страны выясняют, кто быстрее, выше и сильнее. Футбол, легкая атлетика, дартс, отжимания, больше 20 видов спорта. На беговой дорожке и со штангами инженеры, химики, сварщики, журналисты. Каждый показывает себя сразу в нескольких дисциплинах. Как это удается и за что борются любители, расскажет Салават Мухаммадуллин. На дорожке забег на 100 метров. Рядом играют футболисты, за воротами дартс и отжимания. Это зимний корпоративный фестиваль. За снарядами и в движении обычные заводчане и работники российских компаний со всей страны. Приехала как пловчиха и легкоатлетка, плюс это основные виды. Вчера играла в бадминтон, еще у меня будет народный жим, отжимания и дартс. Занимаемся почти всем. И бегаем, и перетягивание каната, и ГТО, и подтягивание, и армрестлинг. Спорт — это всегда. У нас на работе спорт всегда приветствуется. И, соответственно, это любимое дело. Параллельно с соревнованиями в манеже любители выясняют, какая команда лучше в хоккее, лыжных гонках, скоростном спуске на лыжах и сноуборде. В спортивном фестивале, а именно в его футбольной части, участвует и команда ТНВ. Меня в состав не взяли, сказав, что я слишком хорош для любительского уровня. На самом деле нет. Вам, Салават, конечно же, нужно подтянуться по физической форме. Ну, это, конечно же, шутки, как вы все поняли. На самом деле атмосфера прикольная. Играем ежегодно. В год несколько раз можем выступать. Поддержать любителей на спортивный корпоратив приехали 18-кратные победители ралли-Дакар команда КамАЗ-Мастер. С удовольствием приехали поддержать спортсменов всех, потому что это очень здорово, очень интересно. В столице, в Казани, в спортивной республике такие мероприятия, это, конечно, просто класс. Фестиваль проходит в рамках национального проекта «Демография», федерального проекта «Спорт. Норма жизни». Больше половины субъектов участвуют в нашем мероприятии. В целом более 1400 человек мы в этом году собрали, и это очень хорошо. После пандемийный год шикарно, я считаю. На кону 436 комплектов медалей. Хотя любители признаются, это не главное. Важнее сам спортивный праздник. Он такой долгожданный. Салават Мухаммадуллин, Вадим Илларионов, ТНВ. Казань.
Вот так заканчивается неделя. Интернет-версию итогов прошедших 6 дней читайте на сайте газеты «Реальное время». Больше новостей в наших социальных сетях, ВКонтакте, Инстаграм. До встречи. Всего вам доброго. Здравствуйте! Переворачиваем последнюю страницу февраля. Но зима с этим явно не согласна. В воскресенье температуры снова понизятся. По данным сервиса Яндекс.Погода, 28 февраля на юго-востоке в Бугульме, Вавлах, Азнакаево прояснится, не исключен небольшой снег и снова подморозит. На северо-востоке, в Нижнекамске, Набережных Челнах, Елабуге временами снег. Ночная и дневная температуры схожи, около 12 градусов ниже нуля. На севере Татарстана, в Агрызе, Менделеевске, Актаныши малооблачная погода. Местами со снегом. Холодно, одевайтесь теплее. На северо-западе, в Арске, в Кукмаре, Балтаси без существенных осадков. Тут также подморозит минус 13. Станет прохладнее и в Болгаре, Држаном, Буинске. Синоптики местами обещают снег и 12 градусов со знаком минус. В центральных районах, в Чистополе, в Альметьевске, Мамадыше температура вновь понизится, местами со снегом. Прошедшая зима доставила нам немало хлопот. И напоследок решила вновь добавить мороза. Такой же будет погода и в первый день весны. Солнечная, но прохладная. Федеральная сеть медицинских центров «Доктор Ост». Лечение самых сложных заболеваний позвоночника и суставов без боли и хирургического вмешательства. За 12 лет в 10 городах России врачами клиники отменено более 39 тысяч операций. Лучший протез – тот, что остался в упаковке. Говорит Оксана Кузина, основатель медцентра «Доктор Ост». Своим пациентам мы рекомендуем отказаться от сложного хирургического вмешательства. Снять боль и восстановить разрушенный сустав можно даже на поздней стадии артроза и при некрозе. Всего один укол вместо операции и протеза. «Доктор Ост». Прямо сейчас запишитесь на прием за полцены. В воскресенье в Казани будет малооблачно, днем небольшой снег. Ночная температура минус 13, а днем 11 градусов ниже нуля. К вечеру станет еще холоднее. Ветер северный умеренный до сильного. Атмосферное давление ниже нормы 749 миллиметров ртутного столба. Влажность воздуха 80%. Магнитное поле Земли спокойное. На дорогах гололедица и снежные заносы. Будьте предельно внимательны. О погоде все. В студии была Лейла Латыпова. Приятных и теплых выходных в кругу близких. До свидания.